Прими, Господь, молитву. Я терзаюсь. Спаси меня, ищу Тебя в сей час. Душа моя поникла, потерялась. Среди миров обманных слепнет глаз. Мой болен глаз, он смотрит и не видит Тебя во всех мгновениях бытия. А вне Тебя нет смысла и не выйдет плодов достойных, чтоб не делал я. Живи, Господь, во мне биеньем сердца. Живи во мне, ничто я без Тебя. Открой во мне таинственную дверцу. Войди, прошу, я буду жить, любя. Я ту любовь, что дал мне при рождении, скорее всего, увы, не уберег. И вот теперь зову ее в смятенье. Подай, Господь, я здесь, я изнемог. Мне помоги ту заповедь исполнить. Подай душе воды своей живой. Любить Тебя, любовью той заполнить здесь каждый миг и снова быть с Тобой. Я знаю, Господи, в любви Твоей спасенье, в любви Твоей все смыслы бытия. Ты дай мне силы удержать явление ее в наш мир, где в каждом Ты и я. Твой образ замутнен, а где-то спрятан. Я и себя не в силах разглядеть в чужих глазах, как будто я без пятен. И кажется, что проще заболеть, болеть, страдать, терять во искупление. Обычный путь в обители Твои. Но я прошу, Господь, о просветлении и в вере все достоинства мои. И верю я, Твое я отражение, Твоей силой жизнь во мне сильна. О, Господи, услышь свое творение. Подай мне, Господи, отмерь мое сполна.